ролика обзор на ветер. Всех приветствуем! Сегодня у нас обзор на ветер. Сука! Оцениваем по 5-бальной шкале, блядь. Обзор ветер вообще хуета ебаная. Он мне сегодня всю ночь в окно дул, я его всю ночь слышал. Мама сегодня наругала то, что окно еще открывалось, что окно не вырвал. Везде ставлю вообще единицу реально. А просто, а так единицу за что вообще? За что можно дать этому ветру 1 балл? Ну просто за то, что когда, если вдруг жарко, ветер может... Ну сегодня, блядь, не жарко нахуй. 0, я снимай. Блин, а почему? Все, ну тихо. Это обзор на ветер. Всех приветствую на нашем канале. Я вообще нахуй ставлю -1, потому что он уже заебал, блядь. Он, сука, сколько можно нахуй. Ну, люди, я плюю, а у меня летит. Сука ебаная. 0, но -1 из 5. Ясно, хуета, короче. По 5-бальной шкале. Блять, да 0, конечно, сука, хватит дуть уже, пиздец. Меня сдувает нахуй. Не, 1 просто то, что и мог бы быть и сильнее, да? Мог бы было так Тогда сильно, бы было пиздец, еще по хуже, пятибалльной так за то, шкале что он... сука, самый Так, сильный. тут блядь. еще одновременно идет снег. Я ставлю 0 из 0 снегу нахуй. Это просто ужас ебаный. А там, Всем пока.